Это заливы, каменистые утесы, потрясающая панорама. Как всегда дует ветер. На эти каменистые отроги забираются иногда самые отважные. вода, что уже отсюда видно, различные водоросли, камушки даже крупные. На этих скалах находится настоящая колония крабов. Огромные крабы, диаметром 15-20 сантиметров. Очень вкусные. Для любителей поплавать с крабами, очень хорошее место. Или просто... В на скале, там далекие прочие.